Всем привет, друзья! Почему люди иногда замечают одинаковые числа на часах, либо зеркальные числа, там 10, 10, 21, 12 и так далее. Тут не важно, какие именно это числа будут, тут важен сам принцип, почему это происходит. Сразу скажу, что это просто мое мнение, пронесенное через призму некого духовного опыта. Прежде чем ответить на этот вопрос, давайте сразу условимся, что у нас есть некая личность, да, то есть то, что у нас воспринимает этот мир, личность, у которой есть мама, папа, и эту личность воспитали как-то в социуме, она развивается и так далее. То есть наше текущее воплощение. Также есть у нас сверхдуша, да, сверхя, то, что религии называют просто душой. Веды говорят, что это сверхя и то, что приходит в итоге к Богу, как частица Бога. Так вот, смотрите, что происходит. У нас у сверх-я есть некая частотная настройка, да, какая-то частота. Давайте так условимся. У личности, которая собирает этот мир, тоже есть некая частота. И, как правило, в подавляющем количестве случаев человек проживает жизнь свою как? Сверхдуша ему как бы говорит, что нужно делать, как интуиция, да, что она хочет и какой она хочет опыт получить. А просто личность, ввиду того, что вот социум соткан сейчас так, она взаимодействие в социуме как бы диссонирует те настройки, которые есть у сверхдуши, то есть входит в диссонанс. И иногда, когда мы все-таки слышим свою интуицию, у нас происходит резонанс. То есть у нас между сверх-я и я нет вот этой вот прокладки диссонирующей в виде какой-то структуры в уме. Да, там, хочу деньги зарабатывать, сверхдуша говорит, да ты на самом деле как бы скрипач, там, или ты там дровосек, а ты идешь там машины чинить, например. Вот, чтобы денег просто больше заработать, допустим. Но это такие условности, да. Так вот, вы когда слышите интуицию, и сверхдуша выходит на контакт, скажем, с вашим «я», а она лежит вне времени и пространства, это самое главное, вне времени, то каким образом вам, как бы в кавычках, показать как личности, что вы как бы потеряли прокладку, нет диссонанса между сверх-я и я. Это стать, ну как бы не стать, а показать вам, что время замкнулось, оно зазеркалилось. Таким образом, личность замечает на часах, часто обращая внимание, ну сколько времени сейчас, да, она обращает внимание, эта личность, и видит, что время постоянно как бы одно и то же, одно и то же. То есть это может означать, повторюсь, это просто мое мнение. Напишите в комментариях, какое у вас мнение, как вы замечали, какие у вас числа и цифры на часах. Да? То есть мы замечаем это значит, что для меня, что у нас происходит как бы резонанс между я и сверх-я. Возможно, вы сейчас планируете какой-то новый этап в жизни. Возможно, какие-то уже действия в мире выполняете по, скажем, некому духовному развитию. У нас все духовное развитие, неважно, вы там дом строите, обувь ремонтируете или что угодно делаете. То есть жизнь в социуме обычная, которая не обременена грехами, а это духовное развитие тоже. Так что пишите, ставьте лайки и подписывайтесь.